Блокада Ленинграда – это период осады города Ленинграда в Великую Отечественную войну, которая продолжалась почти 900 дней. Блокада началась 8 сентября 1941 года и была снята 27 января 1944. В планы Гитлера входило полностью уничтожить город и его жителей. Ленинград был важным городом для СССР. В городе и его окрестностях в 1941 году проживало почти 3 миллиона человек. В нем были расположены военные заводы, которые производили снаряды, мины, танки и самолеты. Из Ленинграда в другие города России шли железные дороги. В годы войны на заводах, на улицах работали тысячи ленинградцев, превращая город в крепость. Трудились взрослые и дети, тушили зажигалки на крышах, создавали рубежи обороны на подступах к городу. Но сегодня рассказ о помощниках ленинградцев, о животных-блокадниках, которые помогали защищать город.
Блокада Ленинграда – это период осады города Ленинграда в Великую Отечественную войну, которая продолжалась почти 900 дней. Блокада началась 8 сентября 1941 года и была снята 27 января 1944. В планы Гитлера входило полностью уничтожить город и его жителей. Ленинград был важным городом для СССР. В городе и его окрестностях в 1941 году проживало почти 3 миллиона человек. В нем были расположены военные заводы, которые производили снаряды, мины, танки и самолеты. Из Ленинграда в другие города России шли железные дороги. В годы войны на заводах, на улицах работали тысячи ленинградцев, превращая город в крепость. Трудились взрослые и дети, тушили зажигалки на крышах, создавали рубежи обороны на подступах к городу. Но сегодня рассказ о помощниках ленинградцев, о животных-блокадниках, которые помогали защищать город. «960 лошадей обслуживали дорогу жизни. Первым по ней прошел именно конный санный обоз. В ноябре образовался лед на Ладоге, но выдержать вес машины еще не мог. А ждать нельзя. В Ленинграде умирают от голода. Один мешок муки спасет сотни людей». Утром 20 ноября в Кабуну тронулся первый конно-транспортный обоз из 350 саней. Муку стали переправлять по льду. Перевезти в тот раз на лошадях, тоже страдающих от бескормицы, удалось не так уж и много – 63 тонны. К помощи лошадей прибегали каждый раз, когда передвижение на автомобилях было невозможным. Трудности блокады лошади испытали на себе в полной мере. В условиях голода 1941 года весь кормовой овес был направлен на мукомольные комбинаты и использовался для выпечки хлеба. Корм лошадям готовили из веток. Их срезали, связывали пучками, потом ветки распаривали горячей водой, посыпали хлопковым жмыхом. Давали и торфяной комбикорм. Он состоял из хлопкового жмыха, торфяного очеса, мельничной пыли, отрубей, мясокосной муки и соли. Торфяной комбикорм лошади ели плохо. Собаки санитарной службы, руководимые 20 инструкторами, спасли множество солдатских жизней на фронте. Только в ходе операции по прорыву блокады в январе 1943 года собачьи упряжки вывезли с поля боя более 1800 раненых. По воспоминаниям медсестер, работа требовала от животных огромной выучки и осторожности. Собаки, запряженные в нарты, подползали к бойцу, маневрируя между сугробами и рытвинами, а когда санитарка грузила его на санки, с такой же осторожностью двигались обратно в медсанбат.
Знаменитая собака, сыгравшую значительную роль в жизни Ленинграда, служила в спецподразделении Ленфронта в 34-м отдельном инженерно-саперном батальоне. Чемпионом батальона по минно-розыскной работе была шотландская овчарка Дик, поступивший в армию в первые месяцы войны. Всего за месяц он прошел курс обучения минно-розыскному делу и прославился своим умением отыскивать мины любой сложности. Минер-вожатый Дика был ефрейтор барабанщиков. За время своей службы собака была трижды ранена, но прослужила в армии до 1948 года. Наиболее известный подвиг Дика связан с разминированием Павловского дворца. Пес успел найти мину, заложенную в фундамент этого памятника архитектуры, всего за час до срабатывания механизма. В Луге же он спас от взрыва жилой дом, в который немцы заложили фугас. А на Синевянских болотах обнаружил под настилом 3 200-килограммовых фугаса. На боевом счету этой собаки к 1945 году значилось 10,5 тысяч вовремя обнаруженных взрывоопасных предметов. Еще один знаменитый ленинградский пес служил в милиции. Милиционер Султан был грозой преступников блокадного города. Он выжил благодаря заботе своего проводника Петра Бушмина. На счету Султана более 1200 преступников, обезоруженных за период ленинградской блокады. Музеи истории милиции рассказывают, что представители криминалитета боялись этой собаки как огня и при ее появлении бросали оружие. Султан стал прототипом знаменитого литературного и киногероя. История жизни служебной собаки впечатлила писателя Израиля Метера, автора повести «Мухтар», по которой был снят фильм «Ко мне, Мухтар». Кошек почти не осталось в городе после зимы 41-42 годов. Но некоторые горожане, несмотря на жестокий голод, жалели своих любимцев. Одна бывшая блокадница вспомнила, что в марте 1942 года вдруг увидела на городской улице тощую кошку. Вокруг нее стояли несколько старушек и крестились, а исхудавший, похожий на скелет милиционер следил, чтобы никто не изловил зверька. Известным широкой публике котом, пережившим все 900 дней ленинградской блокады, считается кот Максим, родившийся в 1937 году и проживший всю свою жизнь в семье ленинградки Веры Вологдиной. В этой же семье жил попугай Жаконя. Рассказ хозяйки о том, как в первую блокадную зиму эти двое животных согревали и поддерживали друг друга, приводится в блокадной книге Даниила Гранина и Олеся Адамовича. После блокады кот Макс прожил еще 13 лет до 1957 года. Ленинградская легенда говорит о завозе в город 2 крупных партий кошек. Сначала из Ярославской области, затем из Сибири. 4 вагона кошек прибыли в полуразрушенный город после прорыва блокады в 1943 году. Мурок и Барсиков набирали в Сибирь специально для нужд Эрмитажа и других ленинградских дворцов и музеев. Кошачий призыв прошел успешно. Коты с честью справились со своей задачей. Очистили Эрмитаж и другие музеи от грызунов. И сегодня в Эрмитаже служат более полусотни котов. О котах и кошках Эрмитажа заботятся, их кормят, лечат. В музее создан специальный фонд друзей котов Эрмитажа. Ежегодно весной проводится уже известный праздник котов Эрмитажа. А памятником блокадным кошкам считается известный кот Елисей и его подруга Василиса на Малой Садовой. В Тюмени же есть аллея кошек. И говорят, что это как раз аллея в честь кошек, которых отвозили вагонами в Ленинград во время войны. В числе легенд военного времени есть и история про рыжего кота, слухача, поселившегося при зенитной батарее под Ленинградом и точно предсказывавшего налеты вражеской авиации. Причем, как гласит история, на приближение советских самолетов животное не реагировало. Командование батареи ценило кота за его уникальный дар, поставило на довольствие и даже выделило одного солдата за ним присматривать.
он никогда не ворковал, когда садился у окошка. Блокадный голубь прилетал к ее окну за хлебной крошкой. С холодной птичьей вышины он замечал, как дрогнет шторка, и в доме мертвой тишины вздохнет открывшаяся створка. В любую рань, в любую хмарь, склевав положенную крошку, любил измученный Сизарь смотреть на тонкую ладошку. Наверно, чувствовал тепло и видел голубиным оком ладонь похожа на крыло. И есть душа в окне высоком, но еле теплилась она. И как-то раз холодной льдинкой ладонь повисла из окна с примерзшей крошкой голубиной, и голубь горлом булькать стал с тоски смертельной, нелюдимой, и сам не знал, что ворковал, как о потерянной любимой.